будь мудростью Бога, всегда наделен, открыв свои двери добру, и счастье поверь, постучится в твой дом с молитвой любви поутру. Очисти свой разум от зла и греха, жестокость и ложь исключи, не смей осуждать никого свысока, есть в Библии к счастью ключи. Красива душа, что, купаясь в любви, поверит в деяние Творца, и мудрость от Бога всем сердцем лови, молясь и не пряча лица. Среди горцев поговорка не забыта, рожденный еще в былые дни, чтобы выбрать лошадь, осмотри копыта, чтоб друга выбрать, в сердце загляни. Запомни эту мудрость, а коль запомнил, вот тебе еще одна. Не поднимайся в гору, у которой вершина даже в полдень не видна. Все мудрости в дороге пригодятся, и третью заодно. Не забирайся в озеро купаться, когда не знаешь, глубоко ли дно. И, наконец, последний мой совет. Ты не один на свете проживаешь, не делай для других людей вовек того, чего себе не пожелаешь. Всю мудрость жизни познаешь с годами, когда 100 раз споткнувшись, упадешь. Когда лежишь с закрытыми глазами, встает вопрос: ты правильно живешь? Ошибки в жизни придают лишь силы, все для того, чтобы их не повторять. Не дай Бог тебе сидеть уныло, мне не везет упорно бормотать. Уныние всегда плохой советчик, гони его поганой метлой, тогда твой шаг не будет опрометчив, и ты окрепнешь силой и душой. Приходит помощь свыше тем, кто хочет добиться цели и идти вперед, не к тем, кто над чужой бедой хохочет и к чувствам долго холоден, как лед. Пусть далеки мерцают лишь зорницы от звезд, не уготованных судьбой, покрепче ухвати свою синицу, пока журавль парит над головой. Никогда не пытайтесь чужую примерить рубашку, даже если казалось, она бы вам очень к лицу. Не давайте советы тому, кто об этом не просит. Да и сами постойте за ними бежать к мудрецу. Ведь никто, кроме вас, не сумеет познать ваше сердце. Вашу радость и боль суждено только с Богом делить. И не слушайте тех, кто, прикрывшись притворной любовью, вам пытается волю свою, но не вашу внушить. Уходите от тех, кто, смотря вам в глаза лицемерно, смеет нагло за вас что-то важное очень решать. От того, кто, клянясь вам в любви бесконечной и верной, при малейшей проблеме вас запросто сможет предать. Не поверьте тому, кто все знает, что надо, не надо, кто печется о счастье других, разрушая свое, и прошу вас, не надо. Не надо, поверьте, не надо. Не пытайтесь решать за кого-то, в чем счастье его. Что тебе обман, ты видела и хуже, неприкрытый лживых чувств поток, серый мрак ночей, остывший ужин, одинокий кот у твоих ног. Что тебе слеза? Ты многое видала, чашу слез ты выпила не раз, только виду ты не подавала, что огонь любви в душе погас. Ты несла уверенно, небрежно пламя страсти в озорных глазах, в каждый новый день ты вглядывалась нежно, не ища спасения в чудесах. И поэтому легко и смело, не боясь, улыбкой завершишь на постылившей земле свое ты дело, росчерком пера, длиною в жизнь. Океан, состоящий из капель, велик, из пылинок слагается материк. Твой приход и уход не имеет значения, просто муха в окно залетела на миг. Есть капля смелости, которой не хватает. Минута, что меняет нашу жизнь. Слова, что сильно в душу западают. И есть любовь, в которой вечный смысл. Дарить себя не значит продавать. А рядом быть не значит быть со мною. Не предавать
не значит понимать, а понимать не значит быть судьбою. Не уходить не значит нужным быть. Уйти еще не значит расставаться. Купить билет не значит приезжать, а приезжать не значит оставаться. Идти с другим не значит быть чужим. Идти с другой не значит быть любимым. Не вместе мы, не значит не хотим, но вместе будем мы непобедимы. Нет мудрости прекраснее, чем та, когда чужая хрупкая мечта не рушится от жестких слов твоих. Меняй себя, прими, как есть других. Ты раздаешь советы здесь и там, но истину, увы, не знаешь сам. Лишь Богу суждено ее познать. Так стоит ли других людей менять? Раз переделать хочешь дураков, то значит, сам ты стать таким готов. И мудрость не подружится с тобой, ведь ей необходим души покой. Не гнев рождает истину, не спор, а тихий, добрый, теплый разговор, желание друг другу уступать. Вот это то, что людям нужно дать. И если видишь слабых, окрыляй. Им руку протяни, надежду дай. Не нужно с умным видом повторять, не пробуй, не сумеешь ты летать. Ты хочешь побеждать? Победа в том, чтоб не оставить радость на потом. И дай другим прожить, как нужно им, ведь твой совет не всем необходим. Кому-то просто нужно, чтобы обнял и выслушал, и за руку держал, чтоб ни за что, а просто так любил. Не всякий мудр, кто седину носил. Учиться тяжелее, чем поучать, и проще нагрубить, чем промолчать. Чтоб мудрым быть, не нужно век прожить, достаточно с душой своей дружить. Если пусто в душе, значит время сменить маршрут. Запиши в голове разборчиво, без чернил. Если любят тебя, обязательно подождут. Если счастье придет, значит ты его заслужил. Сколько не было б лет, душою будь молодым. И не думай, когда и где будет твой финал. Не любящих тебя спокойно отдай другим. Отражение ищи в душе, а не у зеркал. Если дом опустел, не бойся покинуть дом. Если город не тот, решайся, двигая прочь. Если ленишься ты, все дастся с трудом, и никто и ничем не сможет тебе помочь. Если враг у тебя, врагу пожелай добра. Каждой мелочи в жизни всегда будь открыт и рад. Если просят уйти, то значит тебе пора. И не смей никогда с укором смотреть назад. И не бойся искать такие, свое найдут. И не бойся терять, на это ни лет, ни сил. Если любят тебя, обязательно подождут. Если счастье придет, то ты его заслужил. Осудите сначала себя самого. Научитесь искусству такому, а уж после судите врага своего и соседа по шару земному. Научитесь сначала себе самому не прощать ни единой промашки, а уж после кричите врагу своему, что он враг и грехи его тяжкие. Не в другом, а в себе побеждайте врага. А когда преуспеете в этом, не придется уж больше валять дурака. Вот и станете вы человеком. Итак, мы нашли с вами ключи к счастью. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!